Определяется. Этот вручается дуды Карине Александровне. Этот статус получается загорелку под Атестат вручається компанійцю Богдану Миколаєвичу. Атестат вручається Каліченка Ані Юрівні, а також Каліченка Анна Юлівна, ворожиться похвальною грамотою за особливі досягнення вивчення інформатики. Уважаемые друзья, сегодня для меня тоже очень волнительный такой момент, потому что это выпуск, которому я тоже отдал частичку своего сердца, частичку своей души. Чтобы ваша жизнь была светлой, яркой, удачливой, счастливой дороги вам, счастья, удачи. Которым мне хочется подякувать батькам. За выхование таких детей, за разумение, за співпрацю, за активную участь в справах школы, за то, что они всегда были готовы помочь в моей работе. Место в номинации «Самое обаятельное и привлекательное» получает директор школы Резникова Светлана Анатольевна. Светлана Анатольевна корабль по морю знаний, и вы стоите у руля, ведете четко и умело вы всю команду корабля. Номинации «Единственная моя» первое место заняла наша первая учительница Понижай Валентина Михайловна. Валентина Михайловна, у каждого в жизни единственный раз бывает свой первый, свой памятный класс и первый наставник, наш первый учитель, он дверь нам открыл в страну знаний, и открытий. И самая, самая, самая классная учительница победила классный руководитель Глушенко Тамара Александровна. За все эти годы стала для, для нас всех второй мамой. Желаем вам крепкого здоровья, семейного благополучия и пусть все ваши мечты сбываются. Как будет вам без нас остаться в школе? И на кого вас покидает? многолетний и добросовестный труд победил учитель физики Стаскевич Юрий Михайлович. Вы в школе трудитесь давно и плодотворно, а физика – ваш главный труд. И нас на физике трудиться вы заставили. Нам знания эти пользу принесли. Во всех начинаниях Можно смело сказать, что они закончили школу Вместе с нами Пройдя программу каждого класса И участвуя во внешкольных мероприятиях Вместе с нами они писали рефераты И рисовали школьную газету Участвовали в спортивных праздниках И субботниках Разбирались в английском и теоремах по геометрии Дорогие родители Ставим вам крепкую пятерку Непонимание стена вдруг вырастает между нами И кажется порой она Не сможет рухнуть даже с помощью цунами. А мы ведь любим, любим вас, но чувства часто держим под секретом, и только сдержанность под час мешает нам признаться в этом. Чего я так часто закрываю глаза? А чего я так часто сегодня И не спросившись, слеза, Словно крест по меня покидает. Зачем этот год очень быстро прошел? Пролетел, убежал, и его мне на И учитель последний экзамен пройдет. Раз этот год, повстречавшись, не помнит. А сердечко весь вечер стучит и стучит, А родители, если бы знали, Ваш ребенок сегодня так сильно грустит, И в глазах его слезы печали. наше свято оголошено закрытым.